Не знаю, видно это или нет. Видно? Правая сторона ниже, чем левая. Хорошо. Так, переходим в горизонт, разогревающий массаж и самомануальная терапия. Ну и осмотр, само собой, уже тоже произведем. Итак, дорогие зрители, мы уже сделали разогревающий массаж. Здесь обнаружили то, что у нас дискомфорт в квадратной мышце. Сейчас он меньше. Да, С этой стороны. меньше. Здесь укреплять мышцы нужно ромбовидные, большую, малую. Сокращение